Так, ну, да, вот у нас тут голуби снова собрались. Вечно голодные птицы. Вот, сейчас я к ним спущусь. И, кстати, сегодня, на удивление, немного. Довольно скользко. Ох, кто-то уже тут опочивает с миром. Или замерз, или кот. Ну, коты тут бывают иногда. А вон у нас кот, господи, голубь, видимо, попить захотел воды. А, не, он кушает. Вот. Сейчас мы спустимся, я вам покажу всю эту красоту. Да, вот кто-то тут, видимо, прорубал для того, чтобы сделать ритуальное омовение. Кстати, так интересно выглядит, знаете, форма на фоне всей природы. Вот, и такой контраст, да, такой квадрат. Ну, не квадрат, вернее, да. А то сейчас математики скажут, что я ошибся, но тем не менее.